Дети, взрослые, народу настолько много, что кажется, что сегодня весь город стянулся к главной сцене краевой столицы. Они служат за душевные патриотические песни, которые пробирают до мурашек и благодарят наших дедов и прадедов за великую победу. Десятки творческих коллективов, тысячи зрителей, военные песни все слушают, затаив дыхание, а кто-то даже подпевает и пускается в пляс. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Как вам песня? Отлично. Мы стоим и думаем, что, может, сами сходим, что-нибудь споем. Может быть, споете? Эх, будь дорожка фронтовая, не страшна нам бомбежка любая, а помирать нам рановато, есть у нас еще дома дела. А помирать нам рановато, есть у нас еще дома дела. Какие чувства вызывает вас День Победы? Ну, гордость за наших дедов, отцов, что воевали, вот, и что нам дали жизнь, что мы живем в мирное время. Мне очень близок этот праздник. У меня даже, когда я смотрю выступления, я даже прослезилась. Ветеранам только здоровья, нам всем мирного неба. А чувство всегда – это гордость за народ, за страну. Праздник Победы, объединяющий целый народ, как всегда, удался на славу. Зрители не только благодарили за победу, но и поздравляли всех с этим знаменательным днем. А поздравления из уст самых маленьких звучали особенно трогательно. Поздравляем всех с Днем Победы! Валентина Аскерова, Андрей Печоркин. День с толком! Миру принес.